Гуляет ветер по лугам, причесывая травы, деревья гнет то тут, то там, шумят листвой дубравы. То по дороге он пройдет, песок и пыль залетает, в лицо прохожих он метнет, а после убегает. Растреплет мокрое белье, то рвет, а то срывает. Понятно дело, не свое, нужды ведь он не знает. Потом задует в провода, гудит в них и качает. Такой игривый он всегда, резвиться не скучает. Но веселится он сильней, лишь только дождь зачует. Погонит тучи он быстрей, на землю их задует. Потом, чуть дух переведя, завьется и танцует. Сливаясь с каплями дождя, он, радуясь, ликует. И ликование мощный крик врасплох нас всех застанет. Все небо осветится вмиг, и гром в раскатах грянет. И наигравшись он с дождем, крутя большие тучи, он устает. И сонный дрем вдруг начинает мучить. И вот светлеют небеса, и тучи, растворяясь, ушли. И солнце, как краса, зашло в лучах, купаясь. А он уснул и сладко спит на мокрых сочных травах. В тиши простора он разлит, в полях, лесах, дубравах. Лишь капли, охраняя сон, на солнышке блистают. Могуч невидимый, силен, и с ним гулять мечтают.